Ну что, европейские машины, салон у китайца за 18 990 евро скрипит меньше, чем у вас. Сейчас будем доказывать. Я очень сильно хотел, уже старался, чтобы хоть какой-то был звук. Реально, я максимально в шоке. Я не знаю, если будет что-то слышно в камере, и там будет видно какой-то кадр, что я так сильно нажимал, что аж машина тряслась, и звука не было. Магия?